Я предлагаю коснуться темы несколько более широкой, чем послеоперационная боль. Поговорить, в принципе, про головную боль. Насколько это актуально? Но по данным эпидемиологических исследований, 64% населения, в принципе, за всю жизнь хотя бы раз испытывали головную боль. 4% страдают от головной боли каждый день, от хронической головной боли. 4%, казалось бы, не очень много. Но если посчитать абсолютное значение от человеческой популяции, это будет почти 300 миллионов. Ежедневно страдают от головной боли. Если рассмотреть население России, то это 5,5 миллионов ежедневно страдают от головной боли. Почему это важно? Не просто потому, что мы гуманисты, и нам тяжко смотреть, как страдают люди. Эти люди не работают, когда у них болит голова. Они сидят на больничном, или если работают, то эффективность их работы снижается. Поэтому многие организации, как в России, так и по всему миру, включая Всемирную организацию здравоохранения, Российское общество изучения боли, изучают эту проблему, пытаются ее решить. Существует даже Межнациональное общество головной боли, под эгидой которого была выпущена классификация. Посмотрите, 14 глав на 200 страницах, одна классификация. Хорошо, что анестезиологи не ставят диагнозы, а то бы мы, наверное, сошли с ума. Бедные неврологи. А что может болеть, в принципе, в голове? Давайте подумаем. Кожа, понятно, да? Слизистые, надкостница, мышцы, суставы, например, височно-нижнечелюстной сустав, глазное яблоко. Но все-таки главный орган в голове – это мозг. А что с мозгом? Он болит или нет? На картинке вы можете видеть девушку в процессе выполнения нейрохирургического вмешательства. Ее голова фиксирована в скобе Мейфилда. Она демонстрирует признаки сознания, но не демонстрирует признаков какого-то дискомфорта. В момент, запечатленный на картинке, нейрохирург там что-то делает в головном мозге. Как анестезиолог нейрохирургического стационара, я тоже имел опыт проведения таких операций, анестезии, сопровождения анестезиологического краниотомии в сознании. И могу вам с уверенностью заявить, в мозге болевых рецепторов нет. На манипуляции на головном мозге на открытом болью не сопровождаются. Но есть один нюанс. Мозг не находится в полости черепа сам по себе, он окружен мозговыми оболочками. В частности, твердой мозговой оболочкой. И как раз они богаты ноцицептивными рецепторами. И с ними могут возникнуть проблемы. Казалось бы, столько структур, которые могут болеть в голове, да, целый список. Наверняка должна быть какая-то сложная система иннервации этих структур. К счастью, нет. Вся голова иннервируется из двух систем. Это система тройничного нерва и из спинномозговых корешков с 1 по 3. Что позволяет нам сосредоточиться и облегчить лечение и страдания этих людей. Мы выяснили, что 5,5 миллионов в России страдают от головной боли ежедневно. Возможно, это кто-то из вас, или ваших родственников, или знакомых, и к вам может попасть такой человек с запросом на лечение. И мы должны прийти к какому-то исходу, помочь человеку, выполнив ряд лечебно-диагностических манипуляций. Что за исход? Чего мы добиваемся при лечении пациентов с цефалгиями? Наша цель – это максимальное качество жизни путем минимальной инвазии. Это не обязательно, вернее, не всегда избавление полное от боли. Это может быть функциональным исходом, это хороший функциональный исход, но так бывает не всегда. Хроническая боль, часто хронические головные боли – это часто все-таки хронические заболевания, которые имеют периоды ремиссии, периоды обострения. И транзиторное, то есть временное лечение, избавление от боли – это тоже хороший, очень хороший результат. Изменение характера болевого синдрома, частоты и продолжительности приступов – это тоже хороший результат, к которому мы стремимся прийти. И адаптация к повседневной активности при головной боли, психотерапия, изменение восприятия этой боли тоже очень важно. Какими путями мы можем прийти к нашим целям? Помните лестницу боли ВОЗ, да? Хорошая идея, для своего времени отличная идея была. Давайте немножко расширим ее. Начнем с консервативной терапии, как первая ступенька, внутри которой есть свои подступеньки. Нестероиды, антиконвульсанты,
Возможно, опиоиды, но не всегда этого достаточно. Иногда такими способами мы не можем излечить пациента от боли. Тогда приходится перешагивать на следующую ступеньку. В частности, интервенционная терапия. Это блокады, продленные блокады, либо денервация, физическая, химическая. Иногда и этого недостаточно. И тогда нам на помощь приходят нейрохирурги, которые могут разрушить структуры головного мозга, отвечающие за боль. К счастью, у нас с нейрохирургами отношения хорошие в нашем центре, и этот тип помощи тоже доступен. Но, к сожалению, не у всех так. Теперь сосредоточимся на второй ступеньке, на интервенционной терапии. Что можно заблокировать в голове или разрушить какие структуры? Наверное, многие из вас слышали, кто-то, наверное, даже проводил блокады большого затылочного нерва. Вы помните, что он иннервирует только часть головы, но зачастую этого достаточно, чтобы выключить болевой синдром у пациента. У нас используется УЗИ-навигация. Можно, конечно, по анатомическим ориентирам выполнять. Это немножко подробнее про УЗИ-навигацию при блокаде большого затылочного нерва. Очень простая навигация. Датчик ставится в области затылочной кости, спускается до первого позвонка, до тени первого позвонка, немножко дальше до тени второго позвонка. И здесь сдвигается латерально, и латеральный край датчика поднимается к сосцевидному отростку. Мы видим мышцу, некоторые называют ее в форме лодочки. Что я нахулиганил? Ну ладно. Видим мышцу, и в межмышечном футляре проходит нерв, большой затылочная артерия. Очень поверхностно, очень хорошо видно и нерв, и артерию. Артерия может нам как помочь, показать, куда вводить анестетик, так и создать угрозу. Да, если мы ее не видим, всегда существует риск интраартериального введения анестетика. Малый затылочный и большой ушной нервы тоже доступны для ультразвука. Частично они находятся в ложе стерноклеидомастоидус и более краниально выходят из-под него. Можно блокировать на обоих уровнях. А для всего остального у нас есть страничный нерв. Доступ к нему существенно затруднен, потому что он располагается внутри костных структур, но есть небольшая хитрость. Можно заблокировать его на уровне крылонебной ямки и, увеличив объем анестетика, добиться распространения более проксимального вдоль нервных стволов. Блокируется здесь вторая и третья ветвь страничного нерва. Давайте более подробно рассмотрим. Акустическое окно используется между отростками нижнечелюстной кости, между двуяничным и суставным отростком. Можно вывести практически у всех. Если у кого-то затруднительно, можно попросить пациента открыть рот. И в этом акустическом окошке мы видим верхнечелюстную кость и крыло основной кости. Между ними и находится наша цель. Если недостаточно блокады крупных стволов тройничного нерва, можно перейти к более мелким стволам. Например, надглазничный, надблоковый нерв или ушно-височный нерв, который сопровождает поверхностную височную артерию. Тоже все доступно в блокаде и очень легко выполняется. Иногда бывает полезным, если головная боль вызвана дисфункцией височно-нижнечелюстного сустава, иногда можно использовать блокаду височно-нижнечелюстного сустава, который тоже поверхностная структура, хорошо виден, доступен в блокаде. В некоторых случаях, когда не помогают блоки конкретных нервных стволов, можно выполнить симпатический блок. Но тут нужно аккуратно действовать. Ультразвук здесь методика выбора, конечно. Посмотрите, какое количество крупных сосудов, магистральных брахиоцефальных сосудов находится в зоне интереса. Сонная артерия, позвоночная артерия, другие артерии, их ветви артерии шеи. Я думаю, мы на методике блокады не будем останавливаться, у меня осталось 15 секунд. Ну и фасеточные суставы. Иногда бывает полезно для дифференциальной
диагностики не цервикогенная или головная боль это. Тем более, что большой затылочный нерв находится в тесных отношениях с фасеточным суставом 2-3. И воспаление в этом суставе тоже может влиять, вызывать головную боль. Я думаю, что не будем задерживать дальше аудиторию. Вопросы после, я так понимаю.